Сделай растопку. Тули, помоги ему. По растопке. Ну вот сейчас это не так актуально. Например, в зимнем лесу, при снегопадах, при осадках с растопкой могут быть сложности. Особенно если вы оказались, зимой быстро темнеет, где-то в чернолесье, то есть осина, береза, ольха, и нужно вставать. Значит, оптимальная растопка в любое время — это нижние сухие ветки хвойных деревьев в большом количестве. Причем, если вы, например, встаете и понимаете, что хвойных деревьев нет, а погода, скажем так, неблагоприятная, ливень, например, снег с дождем, не ленитесь, ищите елку. Мы раз попали под Питером, тоже, короткий день в январе, снега по колено и дождь, то есть бывает там такая погода. Чернолесье, все насквозь мокрое. Были сожжены все там аварийные запасы, сухое горючее, оргстекло, все. То есть, в принципе, ничего не горит. В итоге все-таки отправились кружиться уже по силуэту на фоне неба. Нашли ель, и вот только за счет вот этих нижних веток с этой ели удалось, соорудить костер. Поэтому елки наше все, ищите елки. Все равно, как бы она далеко не находилась, будет быстрее, чем вы будете мучиться с осиной или ольхой промокшей. Тем более, чем здоровее елка, тем, больше шансов, что у нее нижние ветки будут сухие в непогоду. Значит, по поводу костра решетки, сейчас несколько слов просто скажу, и по поводу последующих сушилок. Есть всякие виды костров, я видел там, судя, что у вас там есть любимые варианты костров, их типов. Опять же, несколько принципиальных вещей. Если земля промороженная, мокрая, костер прямо на земле будет сложно развести. Загорающийся огонь, он подтягивает в себя сырой холодный воздух снизу и сам себя тушит. Поэтому на такие условия начинаем костер всегда с настила. Простенький настил из жердей, палок, который на начальных стадиях защитит костер от затухания подтягиваемым воздухом. Значит, настил нафигачили. Дальше. Вариант сооружения костров. Рекомендации начинать строить шалашик, особенно по зиме, это всегда вызывает какие-то сложности. Самое простое, начальный вариант костра, особенно если там надо быстрее, уже чтобы все горело. Не тепло. Прыгни на нее, чтобы поломать. Можно еще. Уважаю. Вот, вариант следующий. Две палочки потолще, а уже между ними вы можете сооружать все, что угодно. Они и от ветров, если порывистый ветер, защищают, и позволяют сделать конструкцию. Тот же шалашик, но без необходимости его выравнивать, выстраивать на этом настиле. Вот, еще один момент, особенно если подчиненные у вас будут заниматься подобными извращениями. Этот процесс, по времени, какое-то время, по времени что-то занимает, положение человека, который вот этим занимается. На корточках ноги быстро затекают.
пока возишься. Согнувшись, тоже не здорово. Оптимальный вариант это, конечно, на коленях, но только что-то под них да, подкладывать. Вот в зимних условиях оптимально будут рукавицы или перчатки. Вот, если есть сидушка, то сидушка. Вот в таком положении ковыряться можете сколько угодно, пока не надоест окружающим смотреть на ваше шаманство. Вот, ну вы их можете уверять, что там ритуал, там добывание огня и требуется еще эти мелочи, прям пороху которого. Особенно подходит для той местности, где в большом количестве можно заготовить даже без инструмента сухостой, но который сухостой там не сильно хочется разделывать. Костер, значит, вот вариант. То есть костер чем отличается? Длинный, любой, ну, во-первых, не топите, я вот там видел, костер сетками. Как только угли появились, сразу переходите на большой диаметр. Особенность костра в том, что не нужно под него ничего разделывать, то есть бревна закладываете в том виде, в каком притащили. То есть вот так вот вдоль. Да, да, но главное их не пересекать, он сам себя поддувает. Вот. Закладки средней толщины хватает примерно на 2 часа. Ну там 5-6 блюд. По мере прогорания не сгоревшие концы перекладываются в центр. Количество, сколько вы навалите, это на ваше усмотрение. Плюсы в том, что требует минимальные усилия, то есть не требует усилия на разделку дров. Есть любой диаметр и, что характерно, пожирает трухляшку. То есть жара хватает, чтобы трухля начала давать тоже минимальное горение и жар. Он ее перерабатывает. Так что, норная печь? Да, земляная. Земляная. Типа на раз. Если грунт и рельеф не застряет, то... То есть можно любую какую-нибудь ложить липу. Да. Могу сказать по практическому применению. У меня один заезд попал на службу, выгнали их в поля осенью поздней. Они зафигачили, ну там по задаче капонир под БМД.